Добрый день, дорогие друзья, вы снова на просторах нашего канала. И сегодня речь пойдет о 10 продуктах для здорового пищеварения. Пищеварение подводит уже несколько дней, желудок сжимается, а кишечные спазмы постепенно становятся неудобными. В таких ситуациях самое очевидное – принять таблетки или порошок. Но слабительные и им подобные средства в долгосрочной перспективе приносят больше вреда, чем пользы. Лучше побалуйте свой кишечник качественной пищей, облегчающей его работу. В этом выпуске вы узнаете, какие продукты способствуют здоровому пищеварению, а каких лучше избегать для кишечника. Будь то готовая пицца, чипсы или шоколадный круассан, в стрессовой повседневной жизни на наших тарелках оказывается много тяжелой еды, с которой нашим пищеварительным органам приходится бороться. Даже если никто не любит об этом говорить, неудобные жалобы, такие как запор, газы и судороги, являются обычным явлением. К счастью, в большинстве случаев они всего лишь временны, а это значит, что за ними нет настоящих болезней. Даже адаптированная диета часто может значительно облегчить симптомы. Давайте разберем, какие продукты помогут в борьбе с такими ситуациями. Яблоки. Яблоки – самый популярный фрукт в мире, и это оправдано. Помимо витаминов и минералов, они содержат много растворимой клетчатки, так называемых пектинов. Эти вещества плохо усваиваются в организме человека, но это настоящий концентрат для нашей кишечной микрофлоры. Особенно хорошо кишечным бактериям способствуют пектины. Они сдерживают вредные микробы и производят определенные ферменты, которые служат источником энергии для наших кишечных клеток. В результате яблоки способствуют здоровому пищеварению несколькими способами. Пектины в основном находятся в кожуре яблока и непосредственно под ней, поэтому по возможности ешьте яблоки неочищенными. Цельнозерновые овсяные хлопья. Наружные слои зерна овса содержат также полезные для кишечника вещества. Как и пектины, это растворимые волокна, которые являются идеальным источником питания хороших кишечных бактерий. Эти ферменты обладают еще одним полезным свойством. В сочетании с водой они набухают и образуют защитный гель, который успокаивает раздраженный желудок или слизистую оболочку кишечника. Кроме того, пищевые волокна увеличивают объем стула и таким образом стимулируют пищеварительную деятельность. Льняное семя. Семена льна также содержат слизь в своей оболочке, которая набухает при смешивании с водой и таким образом действует как мягкое слабительное. Даже ложка льняного семени, добавленная в мюсли, способствует регулярному здоровому пищеварению. Кстати, льняное семя работает лучше, если оно перемолотое. Тогда организм лучше их расщепляет. Добавленная в салат ложка льняного масла также способствует пищеварению. Кроме того, масло, отжатое из льняного семени, является идеальным растительным источником ценных жирных кислот омега-3. Чернослив. Чернослив – еще одно натуральное средство, которое может творить чудеса в случае запора. Содержащаяся в нем клетчатка, пектин и целлюлоза набухают в кишечнике, пищевая масса оказывает давление на стенку кишечника и таким образом сигнализирует мышцам кишечника о том, что необходимо выполнить работу. Однако избыток чернослива может вызвать метеоризм. Если вы не привыкли к сухофруктам, то лучше не спеша подходить к их употреблению в большом количестве. Артишоки. Артишоки поддерживают здоровое пищеварение несколькими способами. С одной стороны, они содержат растворимую клетчатку, которая является идеальным источником пищи для полезных кишечных бактерий. Кроме того, листовые овощи забиты горькими веществами и вторичными растительными составляющими. Вместе все эти ингредиенты стимулируют отток желчи из печени и таким образом способствуют перевариванию жиров. Экстракты из листьев артишока или сок из артишокового пресса можно приобрести в аптеке без рецепта. Эти добавки помогут обрести облегчение, если вы переборщите с мясом и ваш желудок взбунтуется. Квашеная капуста. Квашеная капуста производится в процессе ферментации. Молочно-кислые бактерии расщепляют крахмал, содержащийся в белокочанной капусте, и превращают его в молочную кислоту. Кроме того, микроорганизмы расщепляют клетчатку, содержащуюся в капусте, и облегчают переваривание богатых витаминами листовых овощей. Чтобы в полной мере использовать его пищеварительные свойства,
Рассмотрите возможность употребления квашеной капусты или сока квашеной капусты в сыром виде, потому что как только трава нагревается, молочно-кислые культуры погибают. Кефир. Подобно йогурту, кефир – это кисломолочный продукт, который традиционно готовят из коровьего или козьего молока. В процессе ферментации кисломолочные бактерии расщепляют молочный сахар и лактозу, что способствует более легкому усвоению молочного белка. Это создает молочную кислоту, которая сама по себе способствует здоровому пищеварению. Если принимать кефир в необработанном виде, в кишечник попадает не только молочная кислота, но и сами кисломолочные культуры. Они ценны, потому что сдерживают рост нежелательных микроорганизмов. Кроме того, содержащийся в кефире углеводный фермент замедляет рост вредных микробов. Перечная мята. Если после сытной еды у вас урчит в желудке, почему бы не попробовать выпить чашку мятного чая? Эфирные масла, содержащиеся в листьях, стимулируют деятельность желудка и снижают спазмы, вызванные метеоризмом. Для чая можно использовать как свежие, так и сушеные травы. Также хороша смесь перечной мяты и других проверенных пищеварительных добавок, таких как ромашка, фенхель, тмин или анис. Имбирь. Корень имбиря также является настоящим секретным оружием от надоедливых проблем с пищеварением. Его ингредиенты стимулируют выработку слюны, желудочного сока и желчи, что поддерживает пищеварение на ходу. Кроме того, имбирь снимает признаки тошноты и рвоты, поэтому его часто рекомендуют в качестве естественного средства от болезней во время путешествий или беременности. Свежий имбирь можно добавлять в салаты, в супы или азиатские блюда, например, в карри. Вы также можете ошпарить срезанный корень кипятком и пить как чай. Семена тмина. Тмин уже давно используется в европейской и других кухнях по всему миру. Мелкими зернами приправляют хлеб, рагу или блюда из капусты и делают плотное жаркое легче перевариваемым. О вкусе мнения расходятся. Несомненно то, что семена тмина – отличное средство от газов, вздутия живота и подобных жалоб, которые имеют тенденцию мучить нас после обильной еды. А теперь давайте поговорим о продуктах, которые вредят нашему пищеварению. Есть целый ряд продуктов, которые при чрезмерном употреблении вызывают расстройство желудка и кишечника. Прежде всего, здоровому пищеварению вредит жирная пища. Например, мясо, колбасные изделия и сыр, вяленое и копченое мясо. К этому же списку относится пересоленная пища, хлеб и мучные изделия, а также алкоголь. Так что наслаждайтесь жирной пищей в небольших количествах. А также во время стресса не стоит есть сразу все сытные блюда. Исследование немецкого общества питания показало, что люди, которые часто готовят сами, автоматически потребляют больше фруктов и овощей, а значит и здоровой клетчатки. Те, кто обходится без готовых блюд, также избегают добавок, таких как усилители вкуса, эмульгаторы или консерванты, и намного меньше подвержены болезням желудка и возникновению метеоризма. Есть множество доказательств того, что различные добавки отрицательно влияют на микрофлору кишечника и поражают его слизистую оболочку. И последнее, но не менее важное. Стресс также может вызвать расстройство желудка или паралич кишечника. Поэтому для здорового пищеварения вам следует выделить время, чтобы поесть и насладиться едой в спокойной атмосфере. И на этом наш выпуск заканчивается. Всем огромное спасибо за внимание. До новых встреч!